А ну, колян, зацени. Ха -ха. Як я тобі? Ну, на кого я зараз тобі похож? Такі, а? Сам ти дурак, поняв? Я думав, ну ти по цьому девайсу побачиш мені настоящего русского патріота. Їх зараз спадкоють, шапочки определяють. Так що пам'ятай, русский, якщо ти зараз, в даний от момент, без такої фігні на голові, ніякий ти нахрен не патріот. Российские учителя изготовили шапочки из фольги для защиты от вражеского НАТО. По их словам, шлем Отечества может уберечь от внешних врагов. Требования о проведении мероприятия по школам разослал акционист Бохан от имени Единой России. Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов. И все, внешний враг поражен, повержен, ибо понимает, что тут ему больше ничего не свиты. Что вы от них еще хотите? Единая Россия же приказала. Все, які на Росії може відказати єдиної Росії, і це учителя. Вони чому-то там учать їхніх дітей, і от все таки не зря Росія вважає себе страною найкращим в світі образуванням. Це вже тепер навіть внешне видно. В итоге откликнулось семь учреждений, в двух из которых к рукоделию привлекли детей. Бессмысленной акцией художник хотел проиллюстрировать готовность населения совершать действия ради действия. Неправда. Их действия вполне осмысленны. Они показывают всю глубину их патриотизма, аж до самого дна. Цей массовый вин показывает до какой степени маразма. Уже доведены нынешние россияне, что они ничему уже не удивляются. Они критически мышления за ненадобностью даже... Не включають вони вже як пластилін, з якого можна сліпити що угодно. Головне, такое письмо ти «Єдиної Росії прислать, і вони зі спокійною душою на площі Москви завтра со своїми дітішками голими жопами сверкати будуть. Їх нічого не напрягатиме. В 2022 году Бохан убедил педагогов школы в городе Клин провести акцию с лозунгами нацистской Германии в рамках программы «Единой России», которую назвал «Труд освобождает». А я и не удивлюсь, если на входе в ту школу до сих пор высадит такая красочная вывеска «Арбайт Махт Фрай», как то было в Освенциме, в Дахау, в других концлагерях. Видите, русские уже вполне готовы принимать любой передовый опыт своих попередников. Главное только, чтобы Письмо официальное из Единой России прошло с печатью, подписью. Дальше-то уже не их ума дело. И они четко знают, что им же ерунду какую-то не подсунуть. Та ерунда им через шапочку из фольги не проскочит. Бохан объяснил суть своей шутки в собственной программе на YouTube. По нашей легенде, злобные натовцы собираются облучать русский народ. Наши учителя должны научиться противостоять этому воздействию с помощью простых средств защиты, таких как шапочка из фольги. Для усиления эффекта пранкер использовал старый бланк с логотипом Единой России и создал приказ через нейросеть, которую специально обучил чиновничьему языку. В документе описывались возможные последствия в случае невыполнения указаний, а также указывалась цель акции – укрепление патриотизма повышение осведомленности и навыков педагога в области гражданской обороны, умение использовать подручные материалы для создания примитивных средств защиты перед лицом угроз со стороны НАТО. Ну все, НАТО там уже ничего не светит. все, оно же просто вот так красиво в патриотизм не умеет. Для цього нада гадами отак вот поуши в гамні жити, щоб навіть не замічати, коли очередна порція цієї ж консистенції тобі отаку вот на голову ляпне. А ти сидиш і думаєш, що це пластилін для розвиття моторики і розширення творчого воображення. Люди в стране уже натренированы на льющийся от власти бред. А учителя и простые бюджетники, будучи самой незащищенной от произвола прослойкой, вынуждены исполнять любое требование, даже не вникая в его идиотизм. Тем более, когда звучит страшное слово «патриотизм». Здесь вообще все команды выполняются только бегом. Анекдот про объявление, в котором жителям предлагают прибыть следующим утром на место их повешения и робкий вопрос «Веревку свою брать или выдадут?» перестает сегодня быть анекдотом. Нас бессмысленно пугать Адам. Мы в нем живем. Як Адам. Путин же обещал рай. Хотя это все дело привычки. Если русским про существование рая ничего не рассказывать, детально там его как-то не описывать, они вполне будут уверены, что той ад, в котором они живут, отцу он на самом деле раем то и является. А чтобы укрепить их в этой мысли, надо цей ад, как ты еще одея сделать, чтобы, чтобы вообще никаких развлечений и никаких позитивных эмоций. Выпускайте Мефистофеля. Патриарх Кирилл заявил, что обилие развлечений на ТВ в условиях СВО обнажает духовные язвы. Об этом заявил 31 октября на заседании Бюро Президиума Всемирного Русского Народного Собора Патриарх Кирилл. Нам необходимо задуматься о причинах такого явления и спросить, не угрожают ли эти язвы нашей цивилизованной идентичности, вопросил Патриарх. Не свидетельствуют ли они о неком сбое в нашем культурном коде? Шапочку из фольги просто на голову надень и все. Язва прикрита, ідентичність в состоянні ціломудрії, щоб от мені ніяких улибок, щоб зараз тут. Ніяких улибок. А то попривикали розвлікатися, хто вашою гаразд. Це Росія в конце концов, не які-то там ваші от е... ЛГБТ. Русським і без нього знайшли достойне розвлічення. Убивать, грабить, насилувати. і огоре тому, хто не бачить в цьому розв'ячення. Прихожанина с антивоенными взглядами задержали по доносу священника. В Москве по доносу протоиерея задержали Алексея Севастьяненко. Прихожанин выражал антивоенные взгляды в личных беседах с Ткачевым. Мужчина рассказал, что говорил настоятелю. Не убий и не возжелай дома ближнего своего. Мужчину держат в отделе полиции по Басманному району. И будут держать до тех пор, пока не возжелает. И не найдет в убийстве успокоения. А поки ну, він сидить, вот так, ну, щоб просто за не сидів, сходіть там, ну, яку небудь жінку йому ще любую, яку небудь там арестуйте, нехай не просто сидять, а богоугодним ділом займаються. А тут ще потягне на яке-то там десь розвлечення. Губернатор сравнил Чайлд Фри с сатанизмом и нашел национальную идею России. Губернатор Курганской области отметил, что Бог ничего не перепутал, создавая мужчину мужчиной, а женщину женщиной. Он призвал рожать как можно больше детей. Да я смотрю, что им никаких таких шапочек с фольгитом особо, как тут так и не надо. Тут так чисто уже. Просто для красоты и эстетики. Им и так Уже нормально, голови понапікало, жар пішов в усі інші органи. Саме час ставити це все на промишлений поток і яке ну, таке серйозне, научне під під це все підложить. В РГГУ запускают курс по изучению сатанизма Запада. В Российском государственном гуманитарном университете под руководством консервативного философа и идеолога русского мира Александра Дугина разработали курс по вестернологии для изучения западной сатанинской цивилизации. Сам Дугин заявил, что России необходимо перестать воспринимать Запад как субъект, который изучает нас и проникает внутрь нашего сознания, и начать изучать его как объект. Шапочки-шапочки из фольги на каждый урок обязательно одеваем. Так із вас ще краще гуманітарії вийде. Я навіть не думав, що це слово можна зробити настільки ругательним. Да, правда ж? нікчомиші? Де я тут зараз ругаюсь з колям? Їм таке обращання до себе подобається, це для них штай, комплімент. назвавшему горожан никчемышами мэра, наградили за обратную связь с жителями. Правительство России наградило мэра города Буй Костромской области Игоря Ральникова за призовое место на конкурсе «Лучшая муниципальная практика» в номинации «Обеспечение обратной связи с жителями». Около трех месяцев назад мэр назвал критиковавших власть граждан инфантильными никчемышами. А ты поживи сам в городе с названием Буй, когда каждому встречному приходится объяснять, нет, не на х, а на бы. Хотя там явно на х. Що самому городу, що його руководителю личило би як то так називатися, і... ви з ним не спорьте, будь ласка. Йому краще знати, що за публіка там в його місті живе. Тому він і крайший в муніципальній практиці. І от цю практику, в на всі останні міста Росії розпространять, що, її, я не сумніваюся, буде зроблено, але найголовніше пам'ятати. Шапочки, шапочки, з фольги не забуваємо дівати, бо на Росії щас от якщо ти в правильної шапочки, то далі хоч з голими жопами ходи, до тебе ніяких претензій не буде. Стриптизерш заставили надеть кокошники в одном российском городе. Танцовщиц главного стриптиз-клуба Челябинска заставили надеть кокошники и станцевать под ремикс Калинки. По данным канала, нестандартное выступление прошло после визита в заведение нового в Рио мэра города Алексея Локшина. Теперь девушки танцуют русский народный стриптиз. В ходе выступлений они шлепают друг друга вениками и лоптями, а также снимают сарафаны и кокошники. А тут мэр, конечно, молодец, такие находчивый. Теперь ему же никто не будет задавать дурацких вопросов, что им вообще дело в стриптиз-клубе. Потому ну, что ну, насаждал патриотизм. И патриотизм молодец, ну нормально так насадился. И теперь эту культурную программу ешь даже развлечением не назовешь. И, что самое главное, жодных ознак сатанизма. А теперь они туда по официальной командировке все ходить. И, можно сказать, толпами бегать будут, потому что после посещения такого учреждения у каждого патриота возникает еще больше такие желания нарожать стране еще больше патриотов. Вы только самое главное помните, кокошник в процессе не снимайте. Кокошник. Ну, говорят, Калян, правильно, кокошник. Ка, от слова какать. В нем, ну, вы понимаете, есть такая таинственная скепа, которая вот таким вот образом на головы россиян влияет, что им действительно время от времени надо менять его на шапочку из фольги. Так развитие еще динамичнее происходит. Поэтому я не вижу причин вообще мелочиться Интересно просто, нема какого-то способа уйти вот такую вот фольговую конструкцию, или правильно, фольговую даже, фольга, кстати, правильно, на всю их страну, вот так, жестко, плотно, чтобы чтобы ни им извне, ни от них во внешний мир вообще ничего не попадало, а там уже под колпаком. Уже на что хочете, кокошник на то и одевайте. Куда хочете, его одне одному засовывайте. Только Самое главное, не делайте это, пожалуйста, с довольным видом. А то патриарх Кирилл подумает, что это развлечение какие-то и тоже захочет.